По мере того, как реакция на продолжающийся геноцид уйгуров в оккупированном Восточном Туркестане усиливается, в международном сообществе оккупирующий Китай инсценирует новые игры. Китай отреагировал на разоблачение жестокого обращения с уйгурами резкими официальными опровержениями и жестокой пропагандой, включая внесудебные задержания в лагерях перевоспитания, принудительную миграцию, религиозные преследования и принудительный труд. Китай, который обычно использует молодых уйгурских девушек и женщин на съемках пропагандистских видеороликов, использует ложь о природных красотах Восточного Туркестана и счастливых уйгуров, танцующих и готовящих еду на видео, опубликованных в социальных сетях. Религиозные деятели являются одной из наиболее преследуемых групп китайским коммунистическим режимом в Восточном Туркестане. Будь то первые дни оккупации или последние годы, религиозные деятели всегда были главной мишенью Коммунистической партии Китая. По данным уйгурского проекта по правам человека с 2014 года, более 1000 религиозных деятелей были арестованы за их связи с религиозным обучением и лидерством общины. Из них 57, что составляет 5%, пожилые люди старше 60 лет. Отказ Китая разрешить филиппинскому судну подкрепления пришвартоваться к спорному рифу в Южно-Китайском море вызвал напряженность. Команда береговой охраны Китая и Филиппин столкнулись возле рифа между спорными районами, известного как Вторая отмель Томаса. Китайские катера береговой охраны использовали водометы, чтобы не позволить одной из двух лодок Филиппин, перевозящих продовольствие, воду и топливо для своих солдат на рифе, пришвартоваться. В заявлении вооруженных сил Филиппин говорится, что действия китайского судна пренебрегли безопасностью людей на борту. Китай призвал к расширению институционального диалога, чтобы придать новый импульс его отношениям с Европейским Союзом. Как сообщает Синьхуа, глава МИД КНР Ван И провел телефонный разговор с верховным представителем ЕС по иностранным делам и политике безопасности Жозепом Боррелем. В ходе встречи Ван И призвал к расширению институционного диалога, чтобы придать новый импульс развитию всеобъемлющего стратегического партнерства между Китаем и ЕС. Министерство индустрии и торговли Афганистана объявило о подписании коммерческих контрактов на сумму более $100 миллионов между частным сектором Афганистана и Казахстана в столице Казахстана Астане. Пассажирский поезд сошел с рельсов недалеко от Навабшаха, Пакистан, в результате чего 30 человек погибли и более 90 получили ранения. Министр железных дорог Пакистана сообщил журналистам, что 10 вагонов пассажирского поезда Хазара Экспресс, следовавшего из Карачи в Равалпинди, сошли с рельсов недалеко от Навабшаха.